네, 반갑습니다. 일등주의 샤론우드 마스터 이정라 인사드립니다. Здравствуйте, рада вас видеть. Мастер Шаронской розы Ли Джонгран. 네, 공유하고 시작하도록 하겠습니다. Поделюсь сейчас с вами экраном и начну свою лекцию. 네, 화면이 보이시나요? 디... 네, 보여요. 보여요? 네. 네. 그러면 시작하도록 하겠습니다. 네, 오늘 이 시간 줌 미팅에 참여하신 모든 사장님들 환영합니다. Приветствую всех присутствующих на сегодняшнем семинаре. 네, 저는 애터미 본사에서 주관하는 뷰티 클래스, 초급과 퍼실리티 양성 과정, 해문 전문 강사 과정, 그다음에 반장 클래스 외에 본사에서 준비되는 배울 수 있는 모든 프로그램들을 전부 다 참여를 하고 있습니다. Я сейчас принимаю участие во всех программах, которые предоставляет компания. Я прошла обучающий курс по бьюти, по красоте. Также я прошла обучающие курсы по химохим и другие. 제가 오늘 같이 나누고 싶은 말씀은 내가 만난 애터미, 그리고 애터미 하는 이유를 함께 나누고 싶습니다. Сегодня я хочу с вами поговорить о том, как я встретилась с Атоми и почему я выбрала именно Атоми. 네. 저는요, 2015년도에 제 자신을 현실 점검을 하게 되었습니다. В 2015 году я задумалась о себе. 나는 누굴 위해 이렇게 열심히 일하고 있지? 남 돈 벌어주는 일만 하고 있네. 이제부터는 그냥 살지 않겠다라고 다짐을 했습니다. И для себя решила, начала задумываться о том, для кого же я так усердно и много работаю. Поняла, что я занимаюсь только работой, которая приносит деньги другим людям. И решила, что теперь просто так я жить не буду. 네. 저는 그러면서 셋째 아들을 키우고 있었을 때였는데요. 제 자신을 변화를 좀 시켜야겠다라는 시간이 있었습니다. И в момент, когда я воспитывала третьего сына, наступил для меня, он был таким переломным, это было время перемен. 2017년 새해에 다이어리를 꺼내서 첫 번째 나는 생각하는 삶을 살겠다, 행동하는 삶을 살겠다, 그리고 후회하지 않는 삶을 살겠다고 다짐했습니다. В новом 2017 году я открыла дневник и записала, какую жизнь я хочу проживать. Это была жизнь осознанная, жизнь, где я действую, и жизнь, о которой я не, э, о которой я не жалею. 네. 하지만 특별한 능력이 없는 저는 그렇게 시간이 흘러서 셋째 아들을 돌보던 중 저에게 애터미, 물티슈, 그다음에 치약, 칫솔을 전해주셨던 지인분이 계세요. И так я проживала свою жизнь просто обычным человеком, без каких-либо особых талантов, воспитывала третьего сына, и в какой-то момент я познакомилась с Атоми. Через знакомую я получила сначала влажные салфетки, зубную пасту и так далее. 네. 제품을 쓰다 보니까요. 제품이 너무 좋다. 그런데 가격이 너무 싸네? 이런 생각을 했었는데요. И попробовав продукцию, я поняла, что это очень хорошая продукция, очень хорошего качества и в то же время очень дешевая стоимость. 네. 그러면서 제품이 하나, 둘 들어가고 딸아이들이 이렇게 얘기를 했어요. 엄마, 집에 욕실에 주방에 하얀 제품들이 자꾸자꾸 늘어나. 이런 얘기를 하더라고요. Так я начала все больше пробовать использовать продукцию Atomi, и мои дочери начали говорить, что «Мама, у нас все больше и больше в ванной появляется белая продукция». 네.
그렇게 하다 보니까 저를 애터미 제품을 소개해 주신 분께서 다음 무엇을 할까요? 초대를 하시겠죠. И что же начинает делать дальше человек, который меня пригласила? Конечно же, приглашать меня. 네. 코로나 이전에는 1박 2일 석세스 세미나를 했었는데요. 1박 2일 석세스 세미나를 저를 초대했습니다. До начала ковида в Корее Академия успеха проходила 2 дня, то есть с ночевкой, и она пригласила меня на такой семинар. 네. 근데 저는 안 갈 이유, 못 갈 이유를 핑계를 댔죠. 왜냐하면 저는 팔지도 못해요. 말도 못해요. 아는 사람도 없어요. 라고 한 번 거절해, 두 번 거절해, 세 번까지 거절을 했어요. И я начала придумывать, почему же я не могу пойти, потому что я не могла ни продавать, у меня не было в этом опыта, я не умела хорошо говорить. И так я отказала первый, второй и третий раз. 그런데 이렇게 거절을 계속 하다 보니까 워낙 신뢰가 있던 분이라서 좀 미안한 거예요. 그래서 한 번만 가주자. 1박 2일 세미나는 못 가고 그러면 가까운 곳에 있는 이 센터에 방문을 하겠다고 약속을 했습니다. Но так как с этой знакомой у нас были хорошие отношения, поэтому после таких нескольких отказов мне уже стало неудобно. Но я сказала, что не смогу на такой длинный семинар поехать, поэтому согласилась посетить ближайший центр. 네. 어린 아들을 유모차에 태우고 네, 센터를 방문을 했는데요. 분명히 제품을 파는 회사인데 매출 그래프는 없고 애터미 사운이 보였습니다. И посадив третьего сына в коляску, я отправилась в центр Атоми. И для меня было удивительным и странным то, что компания Атоми — это компания, которая продает продукцию, но я не видела график продаж, товарооборота, и первое, что я увидела, это девиз компании. 네. 사운이 참 신기하다. 이렇게 생각을 하고 집으로 돌아갔어요. 그리고 얼마 동안 시간이 지났는데 그 상위 스폰서님이 전화가 왔어요. 저희 센터의 최고 직급자이신 분이 저가 센터에 나와서 선생님 역할을 하면 좋겠다라고 말씀을 하셔서, 어떻게 알았지? 내가 어렸을 때 꿈이 선생님이었는데? 라는 저를 알아주는, 인정해주는 그런 말을 듣고 센터를 나가게 됐습니다. И так я впервые посетила центр Атоми. Для меня очень запомнился девиз компании, он был для меня очень необычным. И после встречи я отправилась домой. И после ко мне позвонила спонсор, который меня приглашала, и она сказала, что самый высокий лидер, посетив наш центр, он сказал, что очень было бы замечательно и здорово, если бы если бы вы были в нашем центре учителем. И для меня это было еще раз удивлением, потому что я подумала, как же он узнал, что я хотела быть учителем. То есть для меня это было время такое, когда меня приняли, заметили. 네. 다시 찾은 센터에서 애터미 사원, 그리고 창업 이념, 그리고 경영 목표, 경영 목표에서 고객의 성공이라는 말을 보고요. 제가 알고 있는 기업은 이윤 추구가 경영의 목적이 돼야 되는, 목표가 돼야 되는데, 고객의 성공이라는 것에 저는, 참 대단하다. 어떻게 이런 생각을 할 수 있을까라는, 네, 생각을 했습니다. И тогда, увидев, познакомившись с девизом компании, с идеологией предпринимательства, для меня это было все очень удивительно. Я подумала, как же это возможно? У компании в первую очередь обычно в приоритете ее успех, ее доход. Но в компании Atomi на первом месте самая первая задача является успех клиента, успех потребителя. 네. 이렇게 애터미가 제품을 써보고 만족했고, 또 회사를 애터미 사원, 창업 이념, 경영 목표만을 봤어도 제 마음에 이미 애터미 회사가 딱 들어왔는데요. 이 다음 애터미 3대 문화가 있었습니다. 원칙 중심, 동반 성장, 나눔.
И увидев, познакомившись только с девизом, с идеологией компании, с целями компании, я уже, мне уже очень понравилось, уже в сердце компания засела. Но после я еще также познакомилась с тремя принципами компании. 네. 제가 사춘기 때 이런 엘리자베스 여왕이 한 말에 제 마음에 항상 들어와 있었는데요. 노블레스 오블리주를 실천해야 된다는 엘리자베스 여왕의 말을 듣고 그 사춘기 때 '아 어떻게 다시 사회에 하나할 수 있을까? 그냥 오로지 내가 버는 건 내가 가져가고 나를 위해서 어 나를 위해서 일을 하고 나의 수익이 아닌 그걸 다시 환원을 해야 된다는 거를 듣고 굉장히 '참 나도 저렇게 살고 싶다.'라고 생각을 했는데요. 그냥 현실에 안주하면서 살 수밖에 없는 삶이 됐죠. 근데 애터미가 그 나눔을 실천하고 있었어요. Что это были за три культуры компании, да, это система компании, также совместный рост и благотворительность. И я с самого подросткового возраста увидела слова королевы Елизаветы, увидела, как она помогает другим людям, и мне тоже очень хотелось жить такой жизнью. Для меня также было удивительно о том, что как наши заработанные деньги мы еще тратим не только на себя, но и помогаем другим людям. Повзрослев, конечно, это стало труднее, потому что а, приходилось выживать, да, деньги нужны были. Но я увидела, как компания Atomi реализует эту идею делиться с другими людьми. 네. 제가 애터미가 머리에서 마음으로 내려오고 나니까요. 세미나를 아들내미를 유모차를 태우고 1박 2일 세미나를 다니고 했는데요. 어느 순간 제가 아들내미를 데리고 간 걸 잊어버리고 세미나에 집중하고 있다가 스폰서님께서 봐주시면서 왔다 갔다 하시는데 저한테 "애기 좀 보세요." 이렇게 얘기를 하시더라고요. 사실은 아들내미 데려간 걸 잊어버릴 정도로 세미나에 집중한 시간이 있었습니다. Таким образом, о Томе у меня перешло от мыслей из головы в самое сердце. И я начала с коляской, с сыном посещать семинары, также и на двухдневные семинары. И до такой степени я была сосредоточена на них, что вот я взяла сына на семинар, и я была полностью в семинаре. Мой спонсор, она за моим ребенком смотрела. И спонсор мне уже начала говорить: смотрите за вашим ребенком. Я до такой степени была сосредоточена, что забыла, что с ребенком приехала. 네, 이렇게 세미나를 참여를 하다 보니까 박한길 회장님께서요, 성공의 도구가 따로 있대요. 그리고 애터미는 시스템 소득이면서 연금성 소득이라고 하셨습니다. 수입에 맞춰 지출을 결정하는 게 아니고 지출을 결정을 하고 수입처를 찾아야 된다. 제가 배운 건 정반대였거든요. Таким образом, посещая семинары, я услышала лекцию председателя. Я узнала о том, что такое пассивный системный доход, что такое система. И также услышала о том, что мы не должны а, определять свои расходы по нашим доходам, а наоборот, мы сначала должны определить наши расходы и после искать соответствующий доход. А до этого я знала совершенно наоборот. 네. 그리고 한 번도 들어보지 못한 인생 시나리오를 작성해야 됩니다. 그거는 영화에도 대본, 시나리오가 있듯이 우리의 삶, 인생에도 시나리오가 있대요. 그게 균형 잡힌 삶인데 그 인생 시나리오를 매달 또 매주, 매일 읽고 예, 말하고 선포하라고 하셨습니다. 이 강의를 회장님 강의를 들으면서 '나도 저렇게 됐으면 좋겠다.'라는 생각을 했었죠. И также председатель говорил о жизненном сценарии, о том, что мы, так же как и фильм, должны прописывать сценарий нашей жизни. И также он сказал, что этот сценарий жизни мы должны заполнять и читать каждый месяц, каждую неделю, каждый день, записывать, читать и провозглашать. 네. 제가 배워왔던 그
배워왔던 거하고는 전혀 다른 말씀을 하셔서 굉장히 신선한 충격을 받았던, 네, 애터미 세미나였었고요. Таким образом, семинары о Томе для меня были немного таким шоком в хорошем смысле этого слова, так как я слышала информацию абсолютно противоположную то, что я знала раньше. 제가 더 애터미를 물음표, 궁금하게 만든 건 선크림을 주문했을 때였어요. 제가 애터미를 소개해 주신 분께 선크림 하나를 주문했더니 가격이 7,650원이라는 거예요. 근데 이거 싸구려 아니야? 라고 의심을 했었어요. На тот момент, что меня очень заинтересовало, я заказала у человека, кто меня пригласил, солнцезащитный крем. На тот момент он стоил 7650 вон, это примерно $5. И я была очень удивлена, не слишком ли дешевый этот солнцезащитный крем. 네. 네, 워낙 신뢰가 있던 분이라 아무 제품이나 저한테 주지 않을 거라 믿고 그 제품을 저희 가족들이 같이 모임을 하는데 딸하고 저만 애터미 선크림을 바르고 다른 분들은 내가 바르던 거 있어 하고 본인들 갖고 있던 선크림을 발랐는데 저희만 피부가 아무 이런 이상이 없는 거예요. 열감도 없고 하나 타지도 않고 너무 좋았어요. Но так как я доверяла моей знакомой, то я подумала, что она мне не даст абы какой солнцезащитный крем, поэтому все-таки решилась его купить. И один раз мы с семьей встретились, и на тот момент только я и моя дочь нанесли солнцезащитный крем от Atomy. Остальные сказали, что у нас есть свой, и мы свой нанесем. И по итогу оказалось, что только у нас с дочерью не возникло 네, никаких действий на лице. То есть лицо не загорело, лицо не пылало от жара, не покраснело. 네. 그리고 또 비염, 아토피, 지루성 피부염, 주부습증까지 갖고 있던 저에게 이거는 다른 분이 아주 2012년도에 저한테 해모임을 면역력이 좋대 하고 해모임을 건네주셨는데요. 한 포 먹었는데 한 포를 다 못 먹었을 것 같아요. 못 먹고 이게 느낌이 이상해서 버렸거든요. 근데 나중에 알고 보니까 이게 애터미 해모임이었어요. 저는 그거를 모르고 1년 동안 사무실 직장 서랍장에다가 굴러다니다가 결국은 쓰레기통에 제가 버린 기억이 있습니다. И также раньше у меня был ринит, экзема, атопический дерматит, и после, как я уже вспомнила, в 2012 году одна моя знакомая, она мне предложила химохим. Но тогда я попробовала один пакетик, мне очень было странно на вкус, поэтому я даже, по-моему, один пакетик не выпила до конца. И помню, что тогда я просто положила его в рабочий шкафчик, и после он у меня отправился в мусорную корзину. 네. 애터미 세미나를 참여하고 해몸을 공부하다 보니까 해몸이 이렇게 좋은 건데 제가 모르고 그래서 하루에 4포 먹고 3개월, 100일을 그렇게 먹었더니요. 정말 그 잠을 잘 수 없던, 숨을 쉴 수 없던, 10년 동안 쉬지 못하던 숨이 정말 코가 뻥 뚫리면서 숨을 쉬게 되었어요. Но после того, как я начала посещать семинары, изучать больше о химохим, я поняла, насколько он хорош для нашего организма. И тогда я начала пить по 4 пакетика в течение 3 месяцев. И до этого я очень плохо спала. В течение 10 лет я страдала от ринита, не могла нормально дышать. Но после приема химохим, как будто бы нос заново задышал, я уже дышала свободно, я уже могла хорошо спать. 네, 이렇게 좋은 해모임을 저희 파트너 사장님께 전했고, 그분도 해모임 드시고, 비염이 좋아지셔서 큰 도움을 받아서 애터미 사업자가 되셨고, 저희 친정 엄마도 이제 해모임 드시고,
기력이 없던 그 기력이 회복이 되셔서 또 애터미 사업을 같이 하고 계십니다. И после я предложила Химахим моему партнеру, моей знакомой. Она также, у нее был ринит. После приема Химахим он значительно улучшился, ей понравился продукт, и после она стала партнером, то есть бизнес-партнером. И также моя мама. У нее было мало энергии, она была вялая, но после приема Химахим энергия появилась, и она также сейчас является партнером. 네. 애터미는 한국 토종 글로벌 유통기업입니다. 애터미 쇼핑몰에는 600여 가지의 생활 필수품들이 있고요. 한국 포함 27개국에 진출이 되어 있고 또 일반 쇼핑몰인 아자몰이 있죠. 일품 일사 원칙을 지키고 있고요. 글로벌 소싱, 글로벌 세일즈, 네, GSGS 전략으로 전 세계 모두가 네, 하나가 되는 애터미입니다. Atomi является дистрибьюционной компанией, а, также имеет более 600 наименований позиций в Южной Корее. Также, включая Южную Корею, филиал открыт в 27 странах. И помимо Atomi также имеет магазин Азамол и также придерживается стратегии GSGS. 네. 애터미는 대중 명품 전략을 네, 추구하고 있는데요. 절대품질, 절대가격, 네, 오늘 참여하신 분들 모두 다 아실 거예요. Концепция компании — это абсолютная цена, абсолютное качество. То есть отличное качество по очень доступной цене. Я думаю, все вы это прекрасно знаете. 네, 이렇게 절대품질, 절대가격, 대중 명품을 네, 마트, 체인지 하는 것만으로도 애터미 사업 전달의 시작입니다. 제품의 가격에 감동을 받아 제품을 사용하고 소비가 소득이 되는 시스템을 경험하게 되면서 나에게 이득이 되는 애터미를 네, 선택하게 되는 거죠. И даже если мы просто поменяем продукцию на продукцию Atomi, выберем абсолютную цену и абсолютное качество, то мы уже будем в выгоде. Компания Atomi нам предлагает продукцию, от которой мы получаем эмоции. Также, когда наше использование продукта приносит нам деньги, нам заработок, то есть это тот продукт, который приносит нам выгоду. 네, 이렇게 해모임의 개발 스토리를 보시면 국내 최초 개별 인정형 1호. 네, 이렇게 개발 비용 이렇게 쭉 보시면 12년 연속 베스트셀러, 또 13, 그다음에 전 세계 19개국 글로벌, 네, 15개 특허가 있는 정말 드셔보신 분은 다 알고 있는 너무나 좋은 네, 제품이죠. И также 이건 продукт Химахим, он результат 8-летнего исследования, также в течение 12 лет является бестселлером номер один, и также в 19 странах имеет 15 патентов. Я думаю, вы также очень хорошо с этим продуктом знакомы. 네. 이렇게 좋은 해모임이 해모임 관련 논문 게재 건수를 보면 SCI급 논문에도 20건의 논문이 게재가 되어 있습니다. 네. 피로 개선, 면역력뿐만이 아니라 네, 다양한 기능성의 네, 좋은 해모임입니다. И также очень много имеет научных статей, также в том числе и SCI, и также имеет научные статьи на тему улучшения состояния кожи, улучшения от усталости и многое другое. 네. 또 반도핑 인증까지 획득을 했죠. И также Хемахим получил сертификат о том, что не является а, 네. 제가 하면 될까요, 이제? 네. 네. 2025년 해모인 글로벌 누적 매출 그래프를 보시면 3조 원을 달성한 네, 정말 애터미의 효자 제품입니다. И также
Его общий товарооборот, накопительный товарооборот составляет 3 триллиона вон. 네. 해모임은 깊은 피로를 회복해 준다고 하면, 네, 거피로. 속피로는 해모임, 거피로는 해모임 샷으로 저희 사업자들에게 또 소비자들에게 너무 좋은 드링크가 나왔죠. И если химохим, он работает с нашим организмом внутри, изнутри, придавая энергию, то снаружи в этом нам поможет химохим шот, который вышел не так давно. 네. 해모임 샷은 1시간 전에 드시면 정말 좋더라고요. 언제요? 네? 한- 언제 마시면 아, 그거 하셨어요? 그냥 다시 말씀하시면 돼요. 해모임 샷은 운전하기 음, 1시간 전에 드시면 음, 네, 네, 알겠습니다. 피로 회복에 좋다. Очень здорово выпить химохим шот за час до вождения. Тогда также мы будем себя чувствовать очень хорошо. 네. 애터미 제품 중에 뭐가 제일 좋냐고 물어보시는 분들이 계신데요. 그 질문을 받을 때가 제일 힘든 것 같습니다. И когда спрашивают, какой же продукт в Атоме самый хороший, я думаю, это самый тяжелый вопрос. 네. 그중에 이제 대표적으로 해모임을 말씀드렸고요. 이제 두 번째로 애터미 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어 6종 세트인데요. 네, 다 아시다시피 사과낭, 쿼드 트러플을 상을 받은 제품이면서 세계 인류 상품으로 선정한 화장품 6종 모두가 네, 우리 애터미인들 그리고 소비자들을 위해서 저희 회장님께서 정말 6종을 이렇게 좋은 가격으로 저희한테 제공해 주신 거에 대해서 너무 감사한 마음입니다, 저는. И если самый один из них это был химохим, то второй из таких продуктов это шестиступенчатый уход, набор Абсолют. Я думаю, все тоже вы очень хорошо знакомы с этим продуктом. Это продукт действительно мирового уровня, который получил 3 короны. И я действительно очень благодарна нашему председателю за то, что продукт такого качества а, мы имеем по такой хорошей доступной стоимости. 네. 다음은 논인데요. 논이도 차세대 세계 인류 상품으로 선정이 됐죠. 그리고 IR52 장영실상도 네, 받아서 4월 달에 또 그 수여식을 한다고 합니다. И также один из продуктов это Нони. Да, Нони, как мы знаем, получил награду товар для всего человечества. 네, 저희 친정엄마도 애터미 사업을 같이 하고 있다고 했는데요. 해모임, 앱솔루트, 노니 같은 경우에는 네, 미리 떨어지기 전에 미리미리 쌓아놓고 드시고 계십니다. И я также упоминала, что моя мама также ведет бизнес Атоми, и она эти 3 продукта, Химохим, Абсолют и Нони, всегда заказывает наперед, до того, как они у нее закончатся. 네, 이렇게 품질이 좋고 가격이 정말 너무 절대 가격이니만큼 반품률이 0%대인 건 저는 당연하다고 생각을 합니다. И также я думаю, что это само собой разумеющееся, когда такой отличный продукт хорошего качества имеет коэффициент возврата, да, 0,1, 네, 0 целых. 네. 이렇게 제품을 먹고 쓰고 바르고 하는 것만으로도 애터미가 시스템 소득, 곧 연금성 소득이 된대요. И продукт отличного качества, который мы используем в повседневной жизни, также может нам построить, нам принести пассивный системный доход. 네. 시스템 소득이란 내가 돈을 위해 일하는 것이 아닌 돈이 나를 위해 일하게 하는 것이 바로 시스템 소득이라고 하는데요. Что такое системный доход? Это когда мы не работаем ради денег, а когда деньги работают на нас. 네. 시스템 소득 100만 원 얻는 방법은 은행 자산, 이자 소득, 뭐 부동산, 임대 소득이 있지만 애터미 소비를 하고 내가 돈을 썼는데도 불구하고 지출을 했는데도 불구하고 다시 소득이 되는 네, 애터미가 바로 이 시스템 소득입니다.
И как можно получить такой системный доход, например, в $1000? Это если у нас есть какая-то недвижимость, если мы накапливаем, например, процентом в банке, если мы сдаем в аренду что-то, и также мы можем получить системный доход и в Атоме, но при этом, что мы потратили деньги, мы что-то купили, но системный доход у нас от этого появляется. 네. 이렇게 제품을 먹고 쓰고 바르고 마트 체인지를 하는 것만으로도 소득이 되는데요. 애터미 사업의 특징 및 강점 중에 저는 가입비가 없고 진입비가 없고 월간 유지비가 없는 것, 그리고 글로벌 원마케팅, 그다음에 상한선이 있다는 것에 저는 굉장히 큰 감동을 받았고요. 어, 제가 어떻게 이걸 알아들었는지 전 지금도 신기합니다. И таким образом в Атоме мы можем использовать продукцию, покупать ее и таким образом зарабатывать. И для меня большим впечатлением были такие особенности в маркетинг-плане, как отсутствие платы за регистрацию, ежемесячных взносов и так далее. Также то, что компания является единым глобальным маркетингом, и также то, что имеет лимит. И на самом деле до сих пор для меня это что-то очень удивительное. 네, 그리고 애터미는 각 클럽별 배지를 드리죠. 하지만 직급을 달성했다고 해서 직급자에게 주는 배지가 아니고 연봉자에게 연봉자에게 주는 배지인데요. 영리스 클럽이 있고 오토 판매사 클럽이 있고 리더스 클럽, 로얄 리더스 클럽, 크라운 리더스 클럽이 있습니다. И также в компании Atomi есть клубы. Помимо уровней, да, вне зависимости от уровней, в клубы лидеры вступают по годовому заработку. И таких клубов 5. Первое это молодой лидерский клуб, дальше автомастер продаж, лидерский клуб, Royal лидерский клуб и Crown лидерский клуб. 네, 애터미 창업자이자 경영자이신 회장님께서 창업 초기부터 나눔을 실천하고 계셨다고 하시죠. И также председатель компании Atomi Пак Хангиль также занимался благотворительностью с самого начала образования компании. 정말 한국뿐만이 아니라 전 세계, 네, 애터미의 도움이 필요한 곳에는, 어머나, 이게 왜 이러지? 네, 기부를 하고 계시고, 또, 사모님께서도, 도경이 애터미 부회장님께서도 또 사업자를 위한 장학금도 기부를 해주십니다. И председатель, он занимается благотворительностью не только в Южной Корее, но и также посещает разные страны и помогает разным людям. Помимо председателя, благотворительностью также активно занимается и его супруга. 네, 이렇게 보시면, 그리고 2025년 작년에는 한국에서 정말 대형 산불이 나서 많은 피해와 인명피해가 있었는데요. 500대 기업 중에 유일하게 매출액 대비 가장 많은 기부를 하셨고, 100억에 기부를 하셨고, 또 100억뿐만이 아니라 상당 3억 5천만 원 상당하는 물품까지도 지원을 해 주셨습니다. И также в прошлом году в Южной Корее были большие пожары, и компания Atomi среди 500 дистрибьюторских компаний, да, имеет самый большой коэффициент по благотворительности. И компания Atomi а, с- спонсировала сумму в размере 6 миллионов 800 тысяч долларов. 네. 이 사진은요, 제가 본사에 초비과 퍼실테이터 양성 과정 참여할 때 사진인데요. 회장님하고 사진도 찍고, 그다음에 이 초비과 시대 책을 쓰신 이화여대 윤정국 교수님과 이렇게 사진도 찍고, Эти 그다음에 фотографии, где я проходила обучение, также фотографии с председателем, с профессорами. 네. 그리고 여기는 회장님 댁이에요. Это дом председателя. 네.
사모님께서 다과도 준비해 주시고, 2시간 넘게, 예, 12시까지 대화를, 네, 나눴습니다. Жена председателя подготовила для нас небольшой перекус, и мы тогда в течение 2 часов общались аж до 12 ночи. 그리고 이 사진은, 네, 글로벌 법인장님들이 한국에 와서 워크샵 했을 때의 사진이거든요. Это фотография, когда прилетели глобальные гендиректора от филиалов Atomi, и у них был воркшоп. 네. 이때 초비카 퍼실데이터 참여하셨던 한국 사업자하고 글로벌 법인장님하고 1대1 매칭이었는데, 프리토킹, 영어가 됐어야 돼요. 근데 저는 오케이, 땡큐밖에 모르는데, 저도 같이 가서 무언가 저도 도움이 되는 사람이 되고 싶습니다. 해가지고 같이 참여를 했었습니다. На тот момент могли принять в воркшопе участники обучения и также гендиректора филиалов, и нас поделили на группу, то есть каждого участника с одним гендиректором, и нужно было разговаривать на английском языке. Но на тот момент я по-английски могла сказать только окей и thank you, то есть хорошо и спасибо. Но я хотела принести какую-то пользу, поэтому приняла участие. 그런데 감사하게도 캄보디아 법인장님이 한국 분이셔서, 네, 한국어로 대화를 할 수 있었어요. Но очень хорошо так вышло, что гендиректор Камбоджи оказался южнокореец, поэтому мы с ним могли говорить по-корейски. 네. 그런데 등산을 하는데요. 5시간 등산을 했는데, 어, 운동을 전혀 하지 않는 제가 5시간 등산했으면 분명히 몸살이 나서, 네, 병원에 실려갔어야 되는데, 내가 하고 싶은 거, 내가 하려고 했고, 예, 어떻게든 애터미와 가까이 가까이 가고 싶어서 다가갔더니 전혀 힘들지 않고 너무너무 행복했습니다. Мы отправились в гору, и в течение 5 часов мы поднимались. И для человека без физической подготовки, который обычно в горы не поднимается, конечно, после 5 часов у меня должно было болеть бы все тело. Но на тот момент я думала только о том, что я хочу принести пользу, я хочу еще больше приблизиться к Атоме. И после 5 часов, удивительно, но у меня ничего не болело. 네, 여기 마치고 정상에서 사진을 찍었고요. На вершине мы вот сделали фотографию. 정말 감사한 시간이었습니다. Действительно, очень было благодатное время. 네, 이렇게 애터미는 저를 성장시키고 윤영순 대표이사님 말씀하신 것처럼 저를 세워주셨어요. И таким образом в Атоме я развивалась. 네, 또 애터미 병원을 네, 설립을 하시죠. 그래서 우리들에게 또 한번 사업자들에게 또 소비자들까지도 이렇게 애터미 병원을 통해서 또 우리 사업에 날개를 달아주시는 것 같습니다. И также мы знаем, что сейчас готовится больница Атоми, и я думаю, действительно это нам придаст и потребителям, и бизнес-партнерам еще один такой скачок. 네, 여기는 애터미 호텔, 애터미 속리산 포레스트입니다. Это отель Атоми, называется Сомнисан Форест. 한국에 오시면 꼭, 네, 숙박을 해보시면 좋겠습니다. 너무 좋아요. И если вы посетите Корею, я вам обязательно рекомендую посетить Сомнисан Форест, там очень замечательно. 네, 잠이 저절로 오고요. 모든 제품들이 애터미 대중 명품이 세팅이 되어 있고요. Очень хорошо спать, спится на кроватях, и вся продукция в отеле поставлена к продукции Атоми. 네, 몸도 쉬지만 마음도 쉴 수 있는, 그리고 내 호텔 같아요. 그래서 너무너무 행복하고 감사합니다. Это место, где мы можем отдохнуть и душой, и телом. 네, 이 사진은 뭘까요? Как думаете, что это за фотография? 아, 이 사진은요,
나는 임페리얼 마스터 승급 여행 간다. 나는 임페리얼 마스터 승급 여행 간다 하면서 제가 매일 이러고 다녔어요. На этой фотографии я раньше каждый день вот так вот ходила и представляла и говорила, что я еду в путешествие Империал Мастеров. Я еду в путешествие Империал Мастеров. 네. 그랬더니, 짜잔. 네. 코로나19가 끝나고 하늘길이 열리고 첫 번째로, 네. 승급 프로모션으로 해외여행 베트남 단양을 딸과 함께 다녀왔습니다. И после коронавируса, как открылись границы, я отправилась в свое первое путешествие за границу во Вьетнам, Дананг вместе со своей дочерью. 네. 이렇게 딸과 다녀왔는데요. 왜 А, 딸과 다녀왔는지 잠깐 말씀을 드릴게요. Немножко расскажу, почему в путешествие мастеров Широскурозы я отправилась именно с дочерью. 네. 애터미 제품이 저희 집에 하나, 둘 늘어가니까 이 딸이, 그리고 또 세미나를 간다고 하니까 이 딸이 하는 말이 엄마가 도대체 어디를 다니는지 뭘 하는지 궁금해서 애터미를 인터넷 검색하고 또 안티사이가 있는지, 사이트가 있는지 찾아봤대요. Как у нас начала больше появляться дома продукция Атоми, чем чаще я начала посещать семинары, дочь начала интересоваться: мама, куда ты идешь, что это такое, и в интернете начала искать информацию об Атоме, искать сайт. 네. 그런데 사업은 선으로도 할 수 있고 악으로도 할 수 있는데요. 악으로 하면 돈은 얻겠지만 사람은 못 얻는데요. 근데 선으로 하면 네, 돈도 얻지만 사람을 얻을 수 있대요. 그러면서 사람이 재산이라고 애터미 사업 해도 된다고 네, 적극적으로 지원해준 딸입니다. 그래서 승급여행을 같이 갔다 왔습니다. И бизнес мы можем вести по-разному. Мы можем вести бизнес с хорошими намерениями, также и с плохими. Если мы ведем бизнес с плохими намерениями, то мы можем получить деньги, но никогда не получим доверие людей. Но если мы будем вести бизнес с благими намерениями, то тогда мы можем и заработать, мы получаем и деньги, и также и получаем доверие людей. И моя дочь сказала, что в бизнесе Атоми действительно люди думают о друг друге, о людях. И начала активно, то есть она мне дала добро: мама, ты можешь вести этот бизнес и активно меня поддерживать. 지난주 금요일에 석세스 아카데미 2026년 새해 첫 석세스 아카데미가 있었죠. 네, 물론 승급식도 이 석세스 세미나의 하이라이트이지만 이 승급 이 자리까지 갈 수 있었던 건 항상 회장님이 강조하시는, 말씀하시는 인생 시나리오입니다. 인생 시나리오를 매달 작성하고 매달 선포하시고 가족에게, 친구에게 계속 선포하셔야 됩니다. 그러면 저는 그 자리에 저도 올라갈 수 있다라고 생각을 합니다. В Корее на прошлой неделе прошла Академия успеха. Да, это была первая Академия успеха в 2026 году. И, конечно, на Академиях успеха мы всегда ждем награждения новых мастеров, но также и немаловажное время — это заполнение жизненного сценария. Все лидеры, которые дошли до этого места, они смогли дойти благодаря жизненному сценарию. Жизненный сценарий я заполняю каждый месяц, и действительно его нужно постоянно заполнять, читать и провозглашать нашей семье, друзьям, постоянно говорить об этом. 네. 여기 사진 가운데 보시는 이 남자분께서 저희 센터의 최고 직급자이신데요. 이분께서 항상 하시는 말씀이 뭐냐면 할 수 있는 것부터 하라고. 그리고 잘하는 거, 할 수 있는 것부터 하라고 하시는데 저는 김밥을 잘 쌉니다. На фотографии посередине вы видели мужчину, это высший лидер в нашем центре, и он всегда говорит: начинайте делать с того, что вы умеете. А я умела хорошо делать кимпап. 네, 그래서 저는 파트너 사장님들께 네, 정성스럽게 사랑을 담아서 김밥을 싸서 드리고요. 파트너 사장님은 제가 싼 김밥을 너무너무 좋아하십니다.
Поэтому я начала партнерам делать вот такой вот вкусный кимпап, и им очень понравилось. 아, 이제 저의 어릴 적 꿈은요, 아나운서, 영어 선생님, 레크레이션 강사, 그리고 세계 여행인데요. Мои мечты с детства — это я хотела быть ведущей, учителем английского языка, лектором и также путешествовать по всему миру. 네, 저희 센터에서 제가 사회자로 세미나 진행을 하고 있고요. 또 초기 사업자들을 위한 6주간의 공부하는 에스쿨 과정이라는 게 있어요. 거기서 담임 선생님을 맡고 있고 또 마이크를 계속 잡다 보니까 레크레이션 강사를 제 개인 모임에서도 저를 자꾸 시키시더라고요. 그래서 일단 어렸을 때 하고 싶던 것을 애터미에서 이게 세 개는 지금 이미 이루어졌어요. На семинарах нашего центра я всегда являюсь ведущей, также я веду небольшую группу обучения, то есть являюсь учителем, и так как постоянно я что-то веду, да, держу микрофон, то и также меня приглашают что-то провести, быть где-то лектором, и поэтому благодаря Атоме мои детские мечты, они уже воплотились. 네, 그리고 마지막 세계 여행인데요. 세계 여행은 애터미를 통해서 전 세계 우리 파트너가 있는 그곳을 여행을 다니고 또 이 여행이 되고 여행이 일이 되는 애터미에서 이룰 것 같습니다. И последняя мечта — это путешествие по всему миру. И я думаю, что в Атоме, да, я это исполню, потому что мы можем, видя бизнес Атоме, посещать разные страны, летать в страны, где находятся наши партнеры. 회장님께서 이런 말씀을 하셨어요. 어떤 일에도 미쳐본 적이 한 번도 없으면 애터미에 한번 미쳐봐라 라는 말씀을 하셨는데요. 제가 애터미 하는 이유는 지금 보면 순서가 바뀐 것 같아요. 나의 성장, 나의 직업을 먼저 갖고 싶습니다. И председатель, он всегда говорил, что если вы до Атоми не занимались чем-то, что действительно вас сводит с ума, то попробуйте это сделать в Атоме. И почему же я выбираю бизнес Атоми? Первое — это мой рост, мое личное развитие. 저는 그래서 처음부터 당당하게 말했어요. 무슨 일 하세요? 그러면, 네, 저 애터미 사업해요. Поэтому я с самого начала уверенно всем отвечала, когда меня спрашивали, чем вы занимаетесь, я говорила, я веду бизнес Атоми. 네, 그리고 저희 세 자녀의 미래를, 그리고 부모님의 과거를 보장해드리고 싶고요. 엘리자베스 여왕이 실천하라고 했던 그 노블레스 오블리주를 애터미를 통해서 할 수 있다라는, 실천하고 계신 회장님 따라서 저도 기부와 나눔을 또 애터미를 통해서 할 것입니다. И дальше я хочу обеспечить будущее моим троим детям, также обеспечить моих родителей и, как сказала королева Елизавета, также помогать окружающим людям и вслед за председателем также заниматься благотворительностью. 제가 잘한 일과 잘못한 일을 한번 정리를 해봤어요. 그런데 이제 잘못한 일을 보면 탓한 일, 그러니까 저를 애터미를 알려주시고 떠나버린 그분을 1년 동안 계속 탓을 했어요. И я здесь так подумала о том, что я сделала хорошо и что я сделала плохо. И из того, что я сделала плохо, первое — это я обвиняла других. Человек, который меня пригласила, она ушла из Атоми, и в течение целого года я ее обвиняла. 네. 그런데 저는 차가 가는지 제가 가는지 또 센터로 출근해서 맨 앞자리에 앉아 있더라고요. Но все равно, несмотря на это, то ли это я сама шла, то ли машина сама меня везла, я всегда приходила в центр Атоми и всегда сидела на первых рядах. 그리고 또 하고 싶은 것만 했어요. Второе, что я делала неправильно, это то, что я делала только то, что я хочу. 네, 그리고 혼자서만 일했어요. Третье, я работала в одиночку. 네, 애터미는 절대로 혼자 하시면 안 됩니다. 저희 Бизнес 단장님께서,
Бизнес Atomy ни в коем случае нельзя вести в одиночку. 음, 저희 상위 스폰서님께서, 단장님께서 말씀하셨을 때, 밥을 먹을 때도 스폰서님과 파트너님과, 여행을 가더라도 스폰서님과 파트너님과 항상 함께 있으라고 하셨어요. Наш спонсор, она сказала, что всегда вы все должны делать совместно с партнерами, со спонсором. Кушаете ли вы, уезжаете ли вы куда-то. 네. 그러고 보니까 애터미가요, 이성현 박사님이 헨리 포드가 한 명언을 알려주셨거든요. 만남이 시작이고 계속 함께 하는 것이 발전이고 함께 일하는 것이 성공이다. И Генри Форд, он сказал, что встреча– это начало. Если вы продолжаете действовать вместе, это дает рост. Если вы вместе работаете, это приводит к успеху. 네. 워렌 버핏이 말한 잠자는 동안에도 돈이 들어오는 방법을 찾아내지 못한다면 당신은 죽을 때까지 일을 해야만 할 것이다. 이 말을 듣고 알고, 네, 정말 깜짝 놀랐습니다. 저도 그냥 죽을 때까지 일해야 된다고 생각을 했지만 회장님께서 말씀하셨을 때 뭐라고 하셨냐면 애덤이란 도구를 통해서 네, 어, 꼭 성공하라고, 내가 성공하라고 만들어 놨으니, 그리고 돈을 죽을 때까지 버는 게 아니라 일정 기간, 5년이면 5년, 10년 안에 벌어놓고 일을 끝내는 게 일이다. 라고 말씀을 하셨습니다. Когда я услышала слова Уоррена Баффета, который сказал, что если мы не придумаем способ, как зарабатывать деньги, даже когда я сплю, тогда нам нужно будет работать до нашей смерти. Потому что до этого момента я таки думала, что я должна работать до тех пор, пока я не умру. Но услышав слова председателя, который сказал, что используйте этот инструмент Atomy, я его создал так, чтобы каждый смог добиться успеха. Используйте его, добивайтесь успеха и выстроите вашу систему. То есть не нужно работать до самой смерти. Нужно работать определенное время и после этого иметь от нее результат, то есть иметь, пожинать плоды. 저는 영원히 살 것처럼 배우고 내일 죽을 것처럼 살아라는 말씀처럼 애터미 사업도 네, 그렇게 진행하고 있습니다. И бизнес Atomy я веду таким образом, да, как гласит одна цитата, что изучать что-то новое мы должны так, как будто мы будем жить вечно, а жить так, как будто мы умрем завтра. 네. 또 마지막으로 저는 리더는 가르칠 때보다 배우는 모습에서 더 강력한 롤모델이 된다라는 말씀을 가슴에 새기면서 애터미 사업자, 저희 파트너 사장님들과 함께 재심합력, 동심, 동덕하고 있습니다. 네, 함께 И 화이팅! также последнее, что я хочу сказать, что я веду бизнес Atomy, повторяя себе такие слова, что лидер, он становится моделью подражания не тогда, когда он обучает, научает чему-либо, но когда показывает, что он чему-то учится. И таким образом я и всегда веду бизнес Atomy, развивая бизнес совместно с партнерами. 네, 이상 부족한 강의를 경청해 주셔서 감사합니다. Благодарю вас за то, что сегодня вы прослушали мою лекцию. Спасибо Спасибо большое большое. за внимание. Поблагодарим. Спасибо большое. Да, поблагодарим, Очень пожалуйста. классный сон. 네, Спасибо. 오늘 강의해 주신 샤론 마스터님께서 이정남 님에게 감사하고 싶습니다. 이렇게 정확하게 우리들에게 강의해 주시고, 우리 모르는 게 너무 많을 텐데, 이제 알게 되었으니까, 이렇게 말씀하시는 것처럼 꾸준히 하겠습니다. Хотим поблагодарить ее за то, что она провела нам такой вот Zoom-семинар, в котором было очень много полезных советов, очень много шагов, которые мы должны будем проходить в будущем. Все, кто начинает бизнес Atomy, или все, кто еще работает в бизнес Atomy, конечно, для нас всех будет полезно знать еще и чужой опыт.
Спасибо, благодарю всех, кто зашел сегодня на наш Zoom-семинар. Надеюсь, что мы встретимся в следующей неделе в понедельник. благодарю всех. 감사합니다. До следующей недели. Всем до свидания. До 수고하셨습니다. свидания всем. 감사합니다. 수고하셨습니다. До свидания 감사합니다. всем. 감사합니다. 감사합니다.